заболевания, все искала выходы, альтернативное медицинское лечение во всех институтах лечилась. Также моя сестра врач-реаниматолог, анестезиолог, она тоже как бы меня поддерживала. Ну, я не видела результата. Но я так молилась, что есть выход, я хочу жить. И вот мне предложили продукцию Elevate Accelerate. Я через 10 дней уже почувствовала результат. Мне отменили операцию на эндометрию. Также у меня был диффузный зоб. Я в закрытом помещении могла находиться более 10 минут. Мне нехватка кислорода была. Я задыхалась. В почках у меня были 2 камня обнаружили. И также желчный пузырь. Первый камень выпал приступами. Эти приступы никому не передать. Я уже завещание писала, всех собрала. И второй камень уже тоже думали лазером удалят. Нет, пусть эта продукция у меня через месяц рассосался. Все врачи в восторге. Моя сестра реаниматолог, анестезиолог. И также мои пациенты, мои люди, я им тоже также назначаю всю продукцию, но базовая это Elevate Accelerate Bicarbonate. У всех хорошие результаты. Хронический гепатит Б в медицине не лечится, вы это все знаете. Это носители. Ну, он такой удивительный продукт, и люди мне говорят, как он лечит. Показатели анализы до приема, до 3 месяцев до этого вот мои пациенты и потребители, люди, которые у меня берут, они говорят, через 3 месяца я анализы смотрю, там все зеленое. Гепатит Б от ХРС 97 показатель, он упал на 26. Представьте, 3 месяца. Хотя он лечится постоянно, медикаментозно аптечные препараты пил, ну, до такой степени он не спадал. И на лысая голова, я ему говорю, у тебя волосы вырастут через 2 месяца, через месяц. Он говорит, да нет, у меня уши поехала. И я прилетаю в Турцию, это мои пациенты, у меня волосы выросли, у меня борода черная, у меня анализы мои, посмотри. Он говорит, как он работает? Если действительно, хоть мы медики, аптечные препараты, это всего лишь мы симптомы убираем, мы полностью не вылечиваем. Вот, благодарю за это. Все здоровы. Вот, и всем советую. Супер результаты, да, по здоровью. Давайте сейчас проверим, да, Наталья, уровень окситоцина. Нет, еще, да? Как вам информация, сегодняшний дебют нашей Натальи Великой? Классно! Шикарно, да, рассказала о наших продуктах. Поздравляю вас, Наталья, благодарим. И это, вот так вот вырастают у нас лидеры, видите, друзья? Деньги находятся на сцене, так что заявляйте о себе. И если у нас это продукты клеточного питания для нашего здоровья, а у нас же есть наши железные конь, да, это автомобиль. У кого есть автомобиль? У большинства людей, даже у вас, если у вас нет, у ваших родных, близких есть автомобиль. И вот точно так же наш автомобиль состоит из молекул. И компания наша выпустила клеточное питание для наших железных коней. И об этой информации, конечно же, расскажет очень вкусно мужчина. Этот мужчина, да, друзья, многие думают, что сюда приходят только бабушки и дедушки. Но я хочу сказать, этот человек, друзья, в прошлом занимал руководствующую должность. Полковник военной полиции в прошлом сам получил шикарные результаты по здоровью. Он перенес геморрагический инсульт. Да? На сегодняшний день у него огромная структура, команду ведет, убрал свое эго. Да? Военные же не любят, когда еще, тем более, кто занимал руководствующую, убрал свое эго. Здесь он продукт своего продукта. Его знает почти все города нашего